Подпишись на канал и поставь свой царский лайк. Ну а мы поехали. Как-то отдыхали мы в археологической экспедиции. С нами там находились два молодых человека, назовем их Коля и Миша, которые жили в одной палатке. И мало того, никого к себе не пускали на подселение, ссылаясь на то, что места мало. Этим совместным проживанием навлекали на себя немало шуток. Однажды мы, сидя у костра, говорим Мише. Коля уже находился в палатке и, судя по звукам, оттуда доносившимся, уже спал. Ты, Мишаня, поосторожней с Колей, а то собьет он тебя с гетера на противоположное направление. На что Миша отвечает: да не бойтесь, я когда ложусь, между нами гитару ложу, так что если что, услышу и пресеку на корню все попытки. Через некоторое время все разошлись по палаткам и в мертвой тишине услышали из палатки Миши надрывной дзынь. Гитара, естественно. Уснувший лагерь проснулся от неутихающего хохота и крика. А крик был такой: «Миша, держись!»